Без паники. Пятый открытый чемпионат Республики Беларусь по брейкдансу вы не пропустили. Он пройдет в Минске 6 октября. А вам уже сегодня предоставляется шанс оценить одного из хедлайнеров фестиваля «Конкистадора». Их соперниками станут 14 сильнейших команд страны, которые представят судьям шестиминутное показательное выступление. По результатам первого этапа определятся 4 лучшие команды. Среди них и пройдут битвы за призовые места. С момента прошлого чемпионата уже прошел почти год. Мы выросли в уровне, у нас появились новые выходы, новые элементы. Надеемся, что набранный нами уровень за этот год даст да, свои плоды. Ну, исходя из того опыта, который у нас был, мы ну, заняли пока четвертое место. В этом году надеемся занять ну, как бы место получше, минимум первое. В последнее время для самых успешных белорусских бибоев Брейкдан стал не просто увлекательным занятием, но и прибыльным. Конкистадоры считают, что в погоне за славой и деньгами главное не потерять профессионализм. Это не шоу, там красивые танцы, где-нибудь там ну, какие-то музыки. Смысл брэк-данса заключается в драке. То есть есть две команды, и вот они разбираются, кто из них лучше. Для того, чтобы нормально тренироваться и достигать э, успехов в этом танце, э, необходимо в первую очередь планировать тренировки, планировать отдых, здоровый образ жизни, питание правильное. Вот. Потому что помимо э, танцевальных всяких элементов, ну, британцы данс это сложно, по своей структуре танец, сочетающий в себе гимнастику, акробатику, даже в некотором стадии боевого искусства. Когда смотришь на этих крепких, симпатичных парней, сразу вспоминается шутка повод для знакомства. Девушка, ваша маме взять не нужен? Тренировки вместо тусовок с пивом и сигаретами, а соревнования и фестивали в разных городах заменяют попсовые дискотеки. Это здоровый образ жизни, это прогресс, самосовершенствование, самореализация. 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 Возраст не имеет значения, физическая подготовка тоже не имеет значения. Значение имеет желание, целеустремленность, настойчивость. В этом ну, танце как бы находит каждый сам то, что ему нужно. Кто-то находит образ жизни и живет этим. Для кого-то это просто хобби, увлечение. То есть здесь нет никаких правил. Ты делаешь то, что ты хочешь. И, в принципе, это считается красивым. Шоу для батла еще дорабатывается, но конкистадор уже сегодня знает, чем будут брать международное жюри.